вон он, бездельник мой. Тола, догнал? Молодец. Смотрите, сколько следов. Кто-то приезжал. Видать, с ночевкой даже. Все здесь снегом закрыли дом. Так, сейчас зайдем, узнаем. Сейчас зайдем, узнаем. Вот мой этот утеплитель, наколенник. Вообще шикарная вещь, конечно, я придумал. Все здорово. Колени не мерзнут. Еду, балдею. Так. Ладно, давайте зайдем. Чолом здоровкарка. Чолом здорово. Пили сок, водку, ящик ставили. Мандарин. В избушке даже немножко тепло. Курили, чувствую запах. Гостинец мандарин оставили. Новогодний подарок. Ничего не записали, как всегда. Непонятно, кто приезжал. Так, непонятно, что кто приезжал. Ну, одним словом, приезжали на днях. Даже, скажу вам, вчера, наверное. Следы свежие. И двулыжные, как сказать, снегоход двулыжный. Хорошо, сейчас дорогу протоптали к реке, сразу за водой надо сходить, печку затопить. Видно, рыбачили тут. Тулан бегает. Бегаешь, радуешься. Одним словом, ребят, всем привет. Очередной поход у нас. Приехали за елкой. Сейчас с утра съезжу на охоту. Собаку, наверное, в будку оставлю. Сам съезжу на охоту. И потом елку надо выбрать. Дальше что у нас? Капканы проверить. И если успеем, еще порыбачим. Я взял все. И ружье, и удочки для рыбалки. Одним словом, целый день движуха у нас будет. Вам приятного просмотра. Сейчас я затоплю печь, грею избу, хотя в избе еще тепло. Ну и по ходу событий буду снимать, вам показывать. Так, ну что, какие следы оставили? Пили 3 в одном кофе, завтракали вареным яйцом. Видно, курили тут. Там окурки все это оставили. Ну, блин, ребят. Вот кто вот приезжает так и в чистоте порядка оставляет избу, конечно же, мы, хозяева, рады этим гостям, которые по-человечески вот отдыхают. Но зачастую в избах некоторые оставляют, даже пол не подметут. И здесь я смотрю, вон дрова заготовили. А, вот аккумулятор оставили. Аккумулятор, наверное, еще заедут. Как бы для удобства у меня и здесь освещение у меня. Лента есть. Ну, лишний груз, наверное, остались. Заедут, возьмут. Это их дело. Нам он не нужен. Мы чужое не трогаем. И не люблю, когда у меня трогают. Скажем, оставили. Если что-то я забыл или еще, не обязательно сразу в карман себе взять и унести. Так, ладно, все хорошо. Уважаю таких рыбаков, охотников. Ведро перевернуто, чайники, все. Ну,
по-настоящему здесь ночевали. Вот ящик оставили, как ни странно, этот пластиковый ящик. Конечно, освещение у меня вообще, ну, блин, я не знаю, что за фонарик, блин, не светит ни хрена. Аккумулятор и ящик оставили. Ну, значит, заедут еще. Моментально разгорится. Еще не рассвело. Раньше выехали. Так, тихонечко ехал. 20 километров отсюда, бля. Дорога вот такая с бугорками, неровная, а вообще гибель. Снега мало еще. Быстро не поедешь. Ладно, топится. Для охоты, в принципе, погода сегодня ништяк. Фу. Так. Так, где они воду набрали, интересно? Не понял. Что-то я не понял, где они воду набрали. Здесь наледь. Ладно, здесь, наверное, прорублю. И не будет. Здесь наледь надо тоже. Везде наледь. В принципе, та же самая вода. С топором не прорубить этот, как сказать, глубокий лед, толстый лед. Бля, газует. Уходит куда не надо. Сейчас на час может уйти. Мне его надо на цепь посадить. Я хочу на охоту сходить. Придя сразу на цепь посажу. Иначе удачи не видать. Там выдры ходили, вот и сразу туда побежал. Вон он, бездельник наш. Вернулся, он уже на цепи. Сейчас, ребят, я на пару часов я его оставлю. Если сейчас я на цепь не посажу, он может куда-то уйти по своим делам, потом ищи свищи. А охота на косачей сейчас чисто идет без собаки. С собакой ничего не получится. В общем, пару часов посидит, потом отпущу, у него целый день еще впереди. Нагуляется, будь здоров. Вот, начинает потихоньку расцветать. Так, небольшой завтрак, это попью чай. Где-то выше, там слышно четырехтатный какой-то снегоход катается. Не знаю, кто может быть там. Далеко не поеду. Съезжу, ну, от Чилы до Евроизбы. Может быть. Может и где-то рядом найду косачей. Где найду, там и буду их гонять. Вот. Если нет, так еще лучше, потому что не надо слишком много тратить времени на них. Быстренько съездить, вернуться и проверять уже капканы сегодня. Вот сейчас я полный газ давал печи, чтобы быстрее нагрелась в избе, но
Я не знаю, что происходит с печкой. Вот какой-то вот запах вообще одурманивающий, противный. Можно угореть. Я уже об этом не раз говорил в своих фильмах. Почему? Просто я причину не нахожу. Везде осматриваю, везде все нормально. Но вот печка, когда нагревается, вот как будто вот на печи какая-то отработка горит. Вот такой вот вонь такой. Я не знаю. Я подозреваю, что труба, что-то связано с трубой. Потому что на второй избе у меня такая же картина. Прям вообще жесть. Найти бы эту причину. Вот реально жду от вас подсказки. Бывает, много учат меня, что как. Вот в чем может быть причина. Почему вот, когда нормально печка горит, вообще жарко, греется, нагревается, а вот такая вонь в избе. Я не могу найти эту причину. И понятно, если, скажем, вот какой-то кирпич с пятном масла там попалось, и кирпич нагревается, а вонь идет. Но почему у меня на обеих избах одинаковые, как сказать, кирпичи разные, там, но здесь, скажем, отработка попала, там и не должно попасть. Одно и то же, печи разные, здесь круглая, а там другой формы уже печка. Труба одинаковая, вот один в один. Что-то в трубе все-таки, я думаю, что-то связано с трубой. Не могу понять, что. Просто не могу понять. Вот, сейчас я, короче, пью чай. Тулану дам хлебушек, он меня подождет, я схожу, уже рассвело нормально. В общем, если кого увижу. Сегодня Panasonic я не взял, чтобы приблизить, показать кого-то. Так. Я собрался, вроде ничего не забыл. Вот так иногда бывает, выйдешь и уже косачи сидят по утру. Просто надо их найти. Раньше здесь их много было. Так. Ладно, съезжу в сторону Евроизбы, а там видно уйдет, ребят. Тулан в будке лежит, сейчас я ему хлеб дал. Вон он, пускай так сидит в будке пока. Так, на один патрон в банку сперва бахну, чтобы знать примерно. Погода меняется, давление меняется. Да, если есть банка пустая, то... Бутылки-то много набирается. О, какие бутылки выпили, смотрю. Национальная какая-то. Еще какая-то банка. Вот сюда и бахну. Консервы хорошие, калининградские. Вот мишень. 50 метров. Видно. Сейчас глянем. Так, ребят, ну вот результат. Чуть-чуть даже выше идет. Я прицеливался 50 метров вот здесь. Так, значит, на 2 сантиметра выше идет. Должно в середину прийти. Вообще отлично, в сторону не кидает. Это уже потом я должен расстояние определить и куда прицеливаться.
общем, оптический прицел пристрелян. Спрашивали меня, снимаю ли я с оружия оптический прицел. Постоянно. От этого роли никакой не играет, не сбивается. Уже сколько лет я пользуюсь. Так, все, поедем. А ты сиди, бездельник. Снежок, хорошая погода, вообще отлично. Короче, буран там оставил. Здесь вообще капец как натоптано. Может даже кто-то охотник там есть. Сейчас схожу примерно на это поле. Ни одной птицы пока я не видел. И сегодня такой плотный снегопад сейчас идет. Видимости вообще минимум. За 300 метров, 400 метров вообще ничего не видно уже. Вот так. Сейчас здесь посмотрю. Если нет, значит нет. Где они могут быть? Хрен пойми. И тоже их тут не вижу. Дальше к избе не пойду. Время тратить не стану. Обзор хороший. Не. И не слышно даже. Неужели перехода они куда-то сделали? Здесь их нету. Не слышно, не видно. Поедем дальше, съездим еще. Которое поле уже я прохожу, ребят. Птиц нету. Спрятались. Конкретно спрятались. Здесь обзор хороший. Если б сидели, я бы их увидел. Вообще нету. Или где-то возле стариц, возле озер, где-то вот внутри тайги. Проедешь, пройдешь, не увидишь. Вот, пожалуйста, евроизба. Видно, кто-то приезжал тоже. Да везде буранницы. Везде охотники ездят. Изба стоит, все хорошо. Да. Птиц вообще нету. Куда они перешли? Вот это странно, конечно. Так, где они могут быть еще? Сейчас буду обратно идти. Заеду еще к первой избе, куда я заходил. А тут рыбачили, смотрите. А, жерлицы стоят, ребят. Опа. Там жерлицы даже стоят. О, наледи сколько тут. Вот, там жерлицы, раз, два, 2 штуки поставили. Рыбачат. Заезжали на снегоходе, жерлицы поставили и дальше поехали. Ну и там еще тоже следы куда-то идут. На повороте интересные места. Ну все, значит, наверху там рыбаки и охотники на следующей избе. И туда не стоит уже идти, потому что здесь, там тайга будет. Луга уже все вот так заросло. Мало где можно поохотиться, там просторных мест не осталось. Все кругом тайга становится. Вот, смотрите, вот это все поля были. На другом берегу все поля тоже, луга были. Ну,
что там говорить. Не раз уже я об этом рассказывал. Короче, время тратить не стану. Буду возвращаться. Еще местами буду так заходить, посматривать. Может, чуть позже они выходят. Хотя уже время. И, возможно, еще ниже избы съезжу. На несколько поворотов. Там еще проверю. И все, заканчиваем охоту на косачей на сегодня. Ребят, я уже спустился ниже избы. Очередной луг проверяю. Не знаю, здесь если нету, ладно уже развернуться, поехать на избу и заняться другими делами. Капкан надо проверить. Фух, тишина, блин. Тишина, полный штиль. Не знаю. Тулан лает слышно. Ага, лает. Там еще вот хочется. Там очень большой луг еще проверить. Вся птица ушла 100%. Так, ну тут недалеко осталось, наверное, где-то с полкилометра. Еще там проверю и поеду обратно на избу. Да, лает тулан.
столько снега. Вот. Половину он проваливается. Но, ребят, с вариатором сафари, который я установил в прошлом году на Буран. Тяга, ребят, ну, видите, как прет он. Без прицепа оно все равно. Альпина так не сможет. Нет. Он буксует. А этот танк. У меня изношенный ремень там уже. Я прокатал на этом ремне. Так, почти 4000 километров. Он изношенный. Он уже узкий. А если на этот вариатор поставить на 33-й новый ремень. Мощь. Я чувствую силу этого вариатора. Ребят, честно. Понятное дело, чтобы ты проехал и нигде не застрянешь. Такого не будет никогда. Хоть какой вариатор там стоит. Сафари, Альпина или еще Арктик. Арктик, между прочим, вот многие хвалят, но на снегоход. Я тоже советую своими ребятами из Чела, которые ставили и всяко разные вариаторы. Арктик на снегоход Буран, говорит, не так подходит, как Сафари. Сафари вот именно для снегоход Буран. Вот придумано. Но я остановился на Сафари и пока я доволен этим. Вообще мощь, конечно. Прет. По глубокому снегу он также будет идти, но вот коротыш, вот минус у коротыша, он стоит на свечке, свечкой стоит. Длинный Буран с вариатором Сафари незаменимая вещь вообще. Ну все, это последний был луг. Я так прокатился, даже пешком не заходил. Обычно я Буран оставляю, а на луг уже бесшумно захожу. А здесь, я думаю, прокачусь по целине там. Здесь бураница старая, а там по целине кружок и в горку поднялся. Надо, если сразу газ дал, он бы сразу резко поднимался. Но мне вещь. Виталий, если смотришь, тебе привет. За Сафари, который советовал ты мне. Если смотришь, напишешь там, обычно ВКонтакте мы переписываемся с тобой. Вот такой снег идет, снег просто на глазах он прибавляется вот так. Ладно, поеду на Туланчику и уже как бы сейчас пойдем. Тяжелый поход будет, проверка капканов. Снег не держит. На лыжах, наверное, легче будет идти, чем пешком. Да, пешком уже глубоко по колено. Вот наглядный пример, ребят. Сколько снега. Вот он. Я говорю, как танк прет. Вообще жесть.
Чего? Ну и у. У. Ну и у. Тар нету. А? Ладно. Энли. Локвалы. Энди чё? Все, гуляй вообще. Так, по целине еще прокатился. Ну, снег уже глубокий, чувствуется вот. Фух. Ладно.